Всем привет! Вот, значит, наступило утро следующего дня. Кто не в курсе, кто не смотрел видео, посмотрите, как я снимал, значит, ремень генератора и чистил все ручьи, ролики просматривал. Потому что был свист по утрам с самого начала покупки автомобиля. Вот сейчас второй день, значит, минус 8 градусов, машину простоял на улице. Вот хочу сейчас посмотреть, результат есть или нет. Но я все-таки решил, что это ремень. Сам по себе ремень сделан был, может быть, некачественно, может быть, с завода положили мало каучука. И поэтому он подсвистывал. Только на холодную, где-то минуту времени свистел, и потом переставал. Пока ремень, пока машина там только, ну, в общем, одним словом, только по утрам. И вот сейчас хочу проверить. Так, кстати, еще очень много, ну, до этого было видео, очень много я грязи из этого ремня выскоблил. Какие-то маленькие стеклышки, какие-то проволочки, какие-то мелкие камушки. И они туда впились, в эти ручьи. И они как иголкой толстый, большой не мог выквырнуть. Вот, сейчас одним словом надо посмотреть, все-таки результат есть или нет. Такс. Так, вот, кому нужен пробег, 21 456 километров. Так вот, время 7:26 утра. Так, сейчас откроем капот. Ну вот, я уже отсюда слышу, что свиста нет. Вот, это уже радует. Свиста нет. Значит, все-таки я был прав, что все-таки это, скорее всего, это ремень. В общем, очень из ремня много, и битумную какую-то мастику там, видно, с дороги прилетело, повыковыривал. Ну и все протер шкивы бензином чистым. Сначала кисточка, а потом тряпкой такой пушистой. Все шкивы. Вот все, как видите, ни одного свистика нет. А то такое ощущение, как будто какая-то, как свистел, как помпа, ролик или гидроусилитель. Вот, как обещал, видео выпустил. Ну, еще для закрепления завтра еще один раз заведу утром, и тогда видео выпущу. Все, всем спасибо за просмотр, до свидания. Завтра еще сниму с утра и покажу. Ну, так вот, настал понедельник, третий день после того, как я добирался до ремня генератора, до роликов. Это было в субботу. Вот вчера заводил машину. Значит, а в субботу я разбирал, если кто еще не смотрел видео. Это видео было перед этим видео на моем канале про ремень, про свист ремня. Я уже думал, что это ролики, но это оказался ремень. Скорее всего. Сейчас мы еще подтвердим. Запущу машину и посмотрю, будет свист или нет. И тогда точно будем знать, что это ремень или какой-то еще ролик свистит. Вот, заводил в воскресенье. И завожу сейчас вот понедельник, утро. Вот, проснулся пораньше сегодня. Сейчас посмотрим, как работает. Так, открываем машину. Открыли. Заводим. Сейчас на улице минус 10 градусов. Раньше, когда машина стоит на улице, ремень генератора свистел в любую погоду. Особенно в минусовую.
подсвистывал с утра. Вот сейчас посмотрим. Запускаем. Подключите автомобильное зарядное устройство. Так, время 6:36 утра. Так, открываем капот. Отсюда тоже слышу опять тишина. Значит, все-таки это реально был ремень. Тишина. Так что, ребят, не спешите менять ролики, помпы. Вот оказался вот сновья, вот это был ремень. Видно, что-то попало, какой-то камушек или песчинка. Вот, и после этого стал подсвистывать в ручеек. Так, сейчас я покажу. Вот я взял этот другой, правда, ремень. Вот, значит, что я делал? Я прямо такой вот иголкой, вот она вот такая вот иголка большая, толстая, прочищал прям все вот эти ручьи. Так вроде посмотришь, там ничего нет особо. А вот когда вот так вот ведешь, прям чувствуешь, раз какой-то камень там, и начинаешь его вот так вот выковыривать. И я весь ремень, каждый ручеек вот так вот прошел. Иголкой проскоблил. Вот так вот все проскоблил, каждый ручеек. Каждый. Вот, раз, и в что-то уперлось. Я вот смотрю, здесь маленький камушек. Вот. Слышите, наверное, цепляет он. Вот, выкварнул его. Вот, если видно, еще один камушек вот блестит. Вот такие штучки попадаются на ремне, и поэтому создается свист. Вот, слышно. Сейчас я заглушу машину. Так. Вот. Вот слышите? И вон там вот сидит камушек мраморный, он блестит. Вот я сейчас выкорнул. Вот, слышите? Сколько там этих? И вот так я почистил ремень. Вот здесь много их надо выковыривать. Каждый ручей. Все шкивы тоже промазал бензином чистым, кисточкой. И тряпочкой все вытер. Потом поставил ремень, и вот так все стало четко. А так вообще, конечно, машина очень хорошая машина. Вот такие мелкие недостатки. Какие-то, видно, попала грязь, и поэтому такой был свист. Да и у многих, как мне пишут подписчики и зрители канала, то, что у многих такой свист присутствует. Вот в Джентри, там может быть лучше закрыто. Вот. В Джентри такого вот не было. За 35 тысяч ни одного свиста не было. Ни в холодную погоду, ни в сырую, ни в какую, ни в мороз. Может быть, качество ремня больше было добавлено каучука в Джентри, и поэтому такого свиста не было. А так все работает просто отлично и прекрасно. Никаких скрипов особых нет. Подвеска работает. Очень нравится, как подвеска работает. Очень хорошо. Вот. Так что хочу сказать, друзья, большое вам спасибо, что смотрите мое видео, мой канал. Всем спасибо огромное за просмотры. Смотрите, будут еще видео. Обязательно ставьте лайки, чтобы наш с вами канал продвигался вперед, чтобы как можно больше людей узнали об этом, чтобы как ремонтировать, чтобы им помочь не на словах, а на видео. Нужно помогать друг другу, и все тогда будет хорошо. Будет легче жить нам всем. Так что поддержите мой канал,
лайками делайте репосты, пишите комментарии, всем отвечу. Вы уже знаете, наверное, что я всем отвечаю. Вот. Всем до свидания. Так, ну вот ничего абсолютно тихо работает. Никаких свистов нет. Все тихо работает.